Февраль, любовь и гнев погоды, и странно воссияв окрест, великим севером природы очнулась скудость дачных мест. И улица в 4 дома, открыв длину и ширину, берет себе непринужденно весь снег вселенной, всю луну. Как сильно вьюжит, не иначе метель посвящена тому, кто эти дерева и дачи так близко принимал к уму. Ручья невзрачное теченье, сосну, понурившую ствол, виное он вовлек значенье и в драгоценность перевел. Не потому ль в красе и тайне пространства, загрустив о нем, той речи бред и бормотанье имеет в голосе своем? И в снегопаде, долго бывшем, вдруг на мгновенье прервалась меж домом тем и тем кладбищем печали пристальная связь.